меня еще убьют. Так, и доброго времени суток, с вами Russian Bayer. И у меня лагануло, меня убили, он на нашей респе. Мы играем в КВМ. Первый раз в ПВЕ клане. Решили записать КВ. У меня вопрос. А где? Там еще один. По-любому. 100 пудов. Все ресы. По-любому, 100 пудов. Слышь, а где у тебя это шлем? Ой. Чуть не втащил, блин, ё-моё. Да, Я испугался, дорогие друзья. Реально испугался. Там их было двое. У тебя стандартный шлем. Ты в курсе? Надо было телехат одевать, которого у меня нету. О, покоцал. Минка, мина. Прикрой. Хорошо. Беру инжа и Дон. К тебе идет. Сзади. Тащи, пожалуйста. Да блин, не получилось. У меня патроны кончились. Что я Дон взял? По любасику у них Дон есть. С такими званиями-то он. Хороши. Ну я взял Дон, мне похеру. А, нет, я не взял. Погоди. Вот все, взял. Сейчас смотри. Да сейчас он там за 3 секунды разминируется. Кого он? Мучиться Ну, можно было на сыт там кого-то. на последних 3 секундах можно было отреагировать. У меня еще лагает. Запись лагает. Я не понимаю. Да, понимаешь. Хотел самого так же. Да, вижу. Да, покоцал. К тебе. Убил. Да убивай, пожалуйста, убей. Да, красавчик. Я ему 100 хп снял, конечно, блин. Я грену кинул, прокид сделал, и, короче, его убило на своей же мине. То походу сам не ожидал. Ой, кто-то мне в стену стучится. Ай, меня убили. Давай тащи. С Ктаром. Имба имща. Резать по-любому, да? А, нет, это там у них. Во-во-во, около синего. Сзади. Фу, с первых 2 патронов в голову почему-то не залетело. У меня, походу, антихэт. У меня лагает. Я в голову А? могу нормально. А? Чё? Дон. Дан? А чё, никто не писал то, что Дон нельзя? Вот вы волки. Чё, прикроешь? Уже прикрываю. Я пока отхожу сюда. По-любому сейчас сзади обойдут. Нет, да? Меня обходят? Я их вижу. Ай, по мне! Да твою ж! Я не нахер. втащу, тебе говорю. Да втащишь. Минирует, да? Нет. Да. Блин, не заметил, сори. Да ладно. Ну блин, все-таки у них звание. Ты посмотри, в какой позе. Я не видел. Это было... Кто, я? Я? Не, я. В какой позе. У меня есть видеодоказательства, в какой позе. У меня есть видеодоказательства, то, что Они... кто-то из них, ну не я. Нет, ну ребят, ну мы практически их выигрываем. О, АЦР Сикуби? Или мне показалось? Чувак, ты сам напросился, я не хотел его брать. Юсос? Да. Слышь, все начиналось так спокойно. Ты взял Дон, он взял Дон. Сейчас это возьмет Дон. У меня капец мало хп, если я вот сзади не выцелю, то все. Это слив, ребята, да, это слив. А мы поздоровались? Капец, я попал в голову, вы видели? Вы видели? У меня хп копейка. Ой, так. Мину аккуратней. Да блин, попасть не мог. Сейчас бы меня убило, я бы вообще ржал долго.
угораю. Мне их надо где-то в узком уголке брать. Ой, да чё так у меня с ним лагает, а? Я тебе говорю, у меня хп прям вообще вот миллиметрик был. Я тебе говорю. Она у меня раз попала. Все. Она в тебя не только раз попала. Она в меня не попала ни разу. С неон. Есть, сзади, сзади. Минка. А! Не рез. Давай, сзади, Влад. Так, блин, У меня что-то мышка не нажималась. Отвечаю. так я это себя подлекать. Все, не надо больше подлекивать, похер. Не резай меня. Ага, в одного харю. Я же втащил, у меня миллиметрик здоровья был. Нет, против таких званий мы все-таки чуть-чуть тащим. Я тебе говорю. Грена это чем я там лечить. Эх, блин, не успел. Мина там, мина! Аккуратно. Да их как бы с двух сторон тут нет. Как бы теперь главное сейчас убить этого инженера. Вижу. Иди сюда, засранец. Красавчик. Сам на... Идился с этой вещь. Я бог съест. Ну не сосивый бог. По-любому что в комментах там напишет. Да ты ноб съелся сам. Играть не умеешь. Ну зажим. Блин, главное сейчас в плюс сыграть, чтобы стат не испортить. Ой, ты... Да блин, какой у меня 0.77? Кого ты? Вижу. Длина. Кто, инженер? Да. Ой, так-то больше никого нет. Да, лежит там, не надо выходить. Есть. План Вот здесь у меня есть. Красавчик. в подкате последний выстрел. С одной дроби. Молодец, вообще тут меня слили, я не ожидал, что ты сейчас тащишь. Точнее, ожидал, но не так, чтобы на этом в этом раунде. Кто в скайпе за страниц пишет? Теперь главное сейчас тащить. Они сейчас по-любому нас сзади обойдут. Есть вверх! Чё? Да, здесь вот. Сзади. А, блин, я в тебя. Он идет. Засранец. Да, все. Видели, против кого играли и втащили. Залагал. Ладно, чё? Да вы просто доном взяли ловки. Ну. Так, у меня чат включен, все равно ничего не вижу. Так, парни, если вам понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь, комментируйте. Ну на этом мы заканчиваем. С вами был Русский Медведь.